Дорогие друзья, мы иногда думаем, что у нас горсточки там, там. Ну а ангелы на небесах, которых пророк Иоанн удостоился увидеть, это великий сон окружало Христом Бога Отца. И что эти ангелы делали? которые говорили громким голосом, «Достоин Агнец Сахлоны принять силу и богатство, и премудрость, и крепость, и честь, и славу, и благословение. Аминь!» И всякое создание, находящееся на небе и на земле, и под землей, и на море, и все, что в них – слышал я, говорила сидящему на престоле и Агнцу, благословение и честь и слава и держава твоей веков. И четыре животных говорили «Аминь!» И двадцать четыре старца поклонились к живущему по веки Мы тоже славим нашего великого Бога Отца, который во Христе Иисусе открыл нам путь к спасению. И я смело заявляю, ибо я знаю, в кого я уверовал, и уверен, что Он силен сохранить залог мой на онный день. Я желаю, чтобы это стало в жизни каждого искупленного, малых и великих. И тогда наша жизнь будет наполнена хвалою вечному. Я еще одно место прочитаю. Здесь седьмая глава Откровения. И здесь говорится, после всего взглянул я, и вот великое множество людей, которого кто не мог перечесть? Представляете вы? За века нашей Вселенной набирается число спасенных. Сатана иногда нас трампует нечестием, невежеством и говорит, да ты, ты, Букашечка, что ты можешь сделать для своего дворца? Да ты ни к чему не способен. дорогие друзья, хочу сказать, что за тысячи лет набралось число спасенных, которые были перед Богом, и никто не мог пересчитать их. И мы частичка нашего вот этого собрания вливаемся в это великое множество искупленных. И я еще дочитаю. Повинны свои все ангелы. И поклонились Богу, говоря «Аминь». Благословение и слава, и премудрость, и благодарение, и честь, и крепость Богу нашему во веки веков. Аминь! Аминь. Слава Богу. Аминь. Что Аминь. мы есть народ Божий, что мы имеем великого пастыря, Кровью Завета Вечного искупил, который искупил нас и соединил нас с Заветом Вечным. Аминь. Аминь. Пусть Бог благословит всех нас. І всіх тих, хто хоче мати дітей, всіх батьків, е, ніколи, дорогі друзі, не шкодуйте вкладати свій час, свої кошти в своїх дітей, в розвиток своїх дітей. Ніколи не шкодуйте часу, щоб навчити чомусь ваших дітей, а особливо, щоб навчити їх гарно співати, гарно грати на музичних інструментах. І запрошую вас, е, давайте своїх дітей у музичні школи, щоб вони вчилися, бо в цьому є. Майбутнє церкви і їх майбутнє, дорогі друзі, щоб вони як сьогодні могли в церкві славити Бога, співати в Його славу, співати в Його честь. чем мы преклоняемся. Мы осознаем, что ты наш великий Творец, что ты наш любящий Отец, что ты наш пастырь. Мы сердечно благодарим Тебя за ту великую жертву которое ты оказал лично каждому из нас здесь присутствующим и новому, и великому. И мы осознаем эту чудную, превосходящую разумение любовь к Христову. Слава тебе, наш вечный Бог, и молим тебя. Во-первых, прости нас. Боже, по великой молодости Твоей, Ты знаешь наше совершенство. И мы склоняемся к Твоей истинной, вечной, осознавая, что мы есть прах и И приняли нашу слабую жертву хвалы наших сердец и наших голосов. Будь милостив, от Своих свои камни, сына твоего и во время живая и мира. Даруй всем нам мудрости и способности быть светом среди этого великого развращения. Боже наш, мы прах и Петер, но в твоих руках мы то, что мы можем сделать? И ты через наше служение можешь сделать нечто великое и большее. Благослови нас. Благослови те руки, которые здесь трудились для того, чтобы это имя Твое было здесь прославлено. Благослови ту пищу, которую... Предлагается благословить остаток этого дня и этого служения. Да будет имя Твое прославлено во всей жизни каждого спасенного и каждого творения. Тебе поклонение нашему вечному Богу через Иисуса Христа во Святом Духе. Аминь.